Слава Господу, братья и сестры! Приветствую всех, кто находится в зале! Приветствую всех, кто находится онлайн! Передаю привет Оксаночке Минковской и тебе дорогоценно, тебе мам! Хочу коротко засвидетельствовать перед тем, как начну делиться словом о маме. Она приняла решение уже, это был целый процесс, благодаря вашим молитвам, моим молитвам, благодаря Господу она открыта, и она уже приняла решение, только она приедет в Украину она приедет к нам на Балон и в и она приняла решение, как сказал Виктор, пристегнуться в церкви и принять прощение грехов и быть частью тела, за которым придет Господь. Когда Виктор делился этим благословенным словом, я вспомнил, вчера была ситуация, когда мы заехали на кладбище перед Киевом уже, к отцу Сашиному, и не успели остановиться, я так ремешок раньше времени раз, Увидите такого нема. Я отстегнулся, у него машина не дает сигнал. Просто тихонько отстегнулся себе и еду, и никакого сигнала нет. Но только я отстегнулся у Саши в машине, она как начала пищать, как начала давать сигнал. И я просто назад так раз, я понял. Поэтому хорошо, когда мы пристегнуты к церкви, есть рядом братья и сестры, которые контролируют эти процессы. И когда кто-то раньше времени хочет отстегнуться, у меня были такие случаи, когда один братик там ну, произошла ситуация, он там, да я не знаю, уже приду, не пойду, братишка. Если ты сейчас отстегнешься и выйдешь, все, беда будет. Посмотри, сколько случаев. Иисус сказал, что я создам церковь мою, и врата да ее не одолею. Но если ты отстегнешься и выйдешь из церкви, все, беда будет. Поэтому, ну, не обижайся, братишка, мы едем в машине, мы можем шутить. Мы ехали, да, на отдых, мы шутили с друг другом, говорили что-то, не надо обижаться. Нужно понимать, что все мы люди, и будет это все происходить. Хорошо, пришло время хлеба преломлению, вечере. Э, для чего это мы делаем? Для чего мы это делаем? Вспоминаем о том, что сделал для нас Господь. Аминь. Аминь. И я подобрал несколько текстов Писания, которые нам помогут вспомнить то, что сделал для нас Господь. Попрошу вас сразу открыть Исаию 61 главу, но я начну не с этого стиха, а вы не отрывайте эти стихи, вы можете для себя отметить, а потом проверите, чтобы не тратить время и не уходило внимание. Первое, что я хочу озвучить, это так, Иоанна. Евангелие от Иоанна, 1 главе, с 1 стиха написано. В начале было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Оно вначале было у Бога. Все через него начало быть, что начало быть, и без него ничто не начало быть. Все начало быть, это все. И без него ничто не начало быть, что начало быть. Там, надеюсь, дальше у нем была жизнь. И я хочу обратить ваше внимание на 14 стих. И слово это стало плотью и обитала с нами, говорит апостол Иоанн, полная благодати и истины, и мы видели славу его, славу как единородного от Отца. Исайя 55, 10 написано, как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напаяет всю землю и делает ее способную рождать и произвращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. А теперь прошу обратить ваше внимание на Исаия 61.1. Пророк Исаия озвучивает эти слова, которые ему дал Господь. И Он говорит, с первого стиха. Дух Господа Бога на мне, ибо Господь помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение и узникам открытия темницы, проповедовать лето Господне благоприятный день пщения Бога нашего, утешить всех сетующих, возвестить сетующим на сионе, что им вместо пепла даст украшение, вместо плача гелей радости, вместо унылого духа славная одежда и назовут их сильными правдой и насаждением Господа во славу Его. Хочу обратить ваше внимание, что Исаия говорит «дастся». Не «далась», а «дастся» — это еще как не осуществилось, но «дастся». Вместо чего-то — что-то. И если сузить это все, можно сказать, вместо поражения, потому что все вот это унылый дух, это как проклятие, это как поражение, то «дастся» им вместо поражения — победа. Вместо проклятия благословение. Вместо смерти жизнь. С тех пор прошло примерно, никто не знает точно, это невозможно подсчитать, но примерно 700 лет прошло с тех пор, как Исаия озвучил это пророчество. Я хочу, чтобы мы с вами открыли Луки 4 главу. Родился Иисус спустя примерно 700 лет. Он возрастал, укреплялся, и ему было около 30 лет. 16 стиха. И он пришел в Назарет. 4 глава 16 стиха. И он пришел в Назарет, Иисус, где был воспитан, и вошел по обыкновению своему в день субботний в синагогу и встал читать. Ему подали книгу пророка Исаи, и он раскрыл ее нашел место, где было написано «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, выпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное». И закрыв книгу и отдав служителю, сел, и глаза всех в синагоге были устремлены на него, и он начал говорить им «Ныне исполнилось Писание сие, слышанное вами». это пророчество осуществилось. И 1 Коринфянам 15, 57, можете не открывать, там написано, «Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом». Какую победу? Все мы с вами, вся моя жизнь, Каждого из вас, у каждого своя история. Мы были в поражении, мы были в проблемах, мы были в рабстве, как написано, в Исаии 61. Унылый дух, рабство, проклятие, смерть. И мы шли все с вами в смерть. Но благодаря Господу, благодаря Иисусу Христу, нам даровано вместо этого поражения победа, вместо смерти, жизнь. Потому что написано, что возмездие за грех, смерть. А дар Божий, это жизнь вечная, это жизнь во Христе Иисусе. Но за эту победу заплочена цена, за любую победу нужно ложить цену. И я хочу, чтобы мы с вами открыли Матвея 26 главу с 26 стиха. И пригласить братьев. И мы помолимся. И когда они ели, Иисус взял хлеб. И благословив, преломил и раздавая ученикам, сказал, примите, едите, сеясь тело мое. И взяв в чашу и благодарив, подал им и сказал, пейте из нее все, ибо сеясь кровь моя Нового Завета за многих изливаемое во оставление грехов. В деянии 2.38 написано, кто-то думает, что просто нужно попросить прощения. И все, я покаялся, и Бог меня простил, я омыв. Но апостол Петр показывает, что нужно сделать, чтобы принять это омовение, это прощение от грехов. 2.38 написано: покайтесь и докреститься. Каждый из вас во имя Иисуса Христа. В тело Его написано: Всем одним Духом крестились в одно тело. Нужно покаяться креститься во имя Иисуса Христа для прощения грехов, для омовения, для принятия этого дара Божьего вместо поражения победы, вместо смерти жизнь. Поэтому кто это сделал, кто уже крестился, кто есть членом тела, аллилуйя, принимайте это и благодарите Бога за победу, которую Он даровал Господом нашим Иисусом Христом. Кто еще не сделал этого, не медлите. Принимайте это решение, принимайте Господа и примите вместо смерти жизнь, вместо поражения победу. Аминь. Аминь. Слава Тебе, Бог нас наш. Мы благодарим Тебя за победу, которую Ты даровал нам во Христе Иисусе, Сыне Твоем. И мы принимаем с благодарностью Тело Твое, которое Ты преломил ради нас, и Кровь Твою, которую Ты пролил ради нас во оставление грехов. Слава Тебе и честь Тебе и хвала Тебе во имя Иисуса. 安逸。